Очень часто болеете, а наша семья давно пользуется только натуральными продуктами. Сейчас все расскажу. Не пользуемся большими этими препаратами аптечными, сейчас только натуральными продуктами. Витамин D3, он также для поддержания иммунитета и не только. И людям, особенно кому за 40, рекомендую. Цинк нам нужен органический. Он также способствует повышению иммунитета. И новамин выпиваем сразу 10 капсул при первых признаках простуды. И утром вы как огурчик. Вот эти все 3 продукта в моей семье мы не болеем вообще. Рекомендую только проверенное качество. Все ссылочки под этим видео.